стучит. Судьба. Важное решение для кого-то. Серьезный момент. Судьбоносный момент. Вот давайте назовем так. Стучит в вашу жизнь. Гремит. Девочки, мужчина. Дверь откроет. Письмо, сообщение. Если мужчины смотрят, я думаю, здесь наоборот. Кстати, да, для вас женщина, и тоже, так как новость, женщина, которая изменит вашу жизнь, это точно. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Сердце успокоит. Вот с этим всем процессом, да, вашу жизнь, ваше сердце войдет в спокойствие. Войдет такой период, когда вам захочется побыть немножечко отстраненным от этого мира. Вот немножечко, знаете, побыть один на один, побыть в себе, подумать, задуматься, а не поменять ли мне что-то в жизни. Твое сердце успокоит сейчас. Сейчас, одну секунду, через час я уже вытяну. Боже мой. Вечером. И поздно вечером. Сейчас я уже покажу, а потом я вам скажу, что я вижу поздно вечером. Здесь, смотрите, вот если мы читаем одним моментом, вы входите в новую семью, меняете статус, меняете, как будто бы даже у кого-то, да, вот для девочек, меняете фамилию, вас как будто бы за руку приводят, да, в дом. Это для девочек, для женщин. Мужчины же, да, вы делаете предложение, вы вдруг понимаете, да, с кем вы хотите быть, и вы захотите привести эту женщину к себе в дом. Вот прямо, если даже у вас там есть родня ваша, да, вот взять за руку свою женщину и привести ее вот этой родне. Вот для девочек, да, вы меняете фамилию, вы меняете статус, вы входите в новую свою семью. У вас новый этап.